решила проверить фокус, стала себе под ветки ляпать с помощью машины. Это совсем не для нее. Накинув одну таблетку в барабан стиральной машины, чтобы удалить всю грязь, которая там есть, и поверьте, на самой высокой температуре я открываю машинку, и она идеально чистая, вся блестит. Также, чтобы удалить все засоры, грязь с раковины, я измельчила одну таблетку, и через 2 часа нет никакого неприятного запаха, и все идеально чисто.